Доброго Ранку розумна, чемна, допитлива, хороша дитина, це мрія кожної мами. Утім, як досягнути такого ефекту, як виховати саме таку дитину, знає наша гостя, це психолог Галина Лазарєва. Доброго ранку, пані Доброго, Галина. Доброго. От давайте одразу розставимо всі крапки над І. Чи справді розвиваючі заняття, про які. Дуже много зараз говорят, чи справді вони стимулюють швидкий розвиток дитини. Конечно, просто мы всегда делаем акцент на том, что наши занятия это не раннее развитие ребенка, а развитие ребенка раннего возраста. То есть мы не ставим целью ранний розвиток. А мы хотим просто простимулировать мам в первую очередь к тому, чтобы они занимались... С детками раннего возраста То есть это немножечко разные вещи Правда же, когда мы там хотим из двух-трехмесячного ребенка Уже сделать вундеркинда Или просто дать ребенку своевременно То, что ему положено То есть не отпустить это на самотек угу. И это очень важно, потому что Ну действительно, развитие ребенка раннего возраста Когда он не ну, занимается чем-то Кроме того, что ползает и там облизывает игрушки Все равно оно дает будущим Свої, княжне, своє. Давайте тоді розмежуємо. Розвивати дитину може мама самостійно вдома від самого народження. І вже коли дитинка підросте з певного віку, вона може звертатися, от в такі центри розвитку дитини, як калейдоскоп, там безпосередньо на заняттях із педагогами з інструкторами вона вже може розвиватися. Давайте тоді так з самого початку думати про розвиток дитини, напевно, мама повинна ще коли лялечка в утробі. Звісно, звісно, обов'язково. Вот, э, когда детенын родился, когда можно доставать рукачики, бряз, кольца, разные предметы и rozpocинать процесс обучения. Мы всегда говорим даже на занятиях для беременных, что с ребенком надо начинать разговаривать, надо ему петь, колыбельные, надо давать слушать музыку еще, когда он э, находится у мамы в животе. Угу. То есть э, это также, как когда-то Макаренко сказал родители, которые пришли нашему ребенку там. Уже три місяці, от ви опоздали ровно на три місяці, і uh -huh. поэтому все це треба починати від в первих. Але дней. є якісь дослідження, які підтверджують э, той факт, що діти, з якими розмовляли, коли вони ще були всередині у мами в животику, э, до яких зверталися, яким включали класичну музику, э, вони якимось чином відрізняються від тих, до яких ми ну, мами ставилися інертно і сприймали факт вагітності як. <связь> uh, само собой налад конечно конечно во первых такие детки с которыми очень много разговаривают не только мамы но и папы <связь> uh, они да <связь> во первых они очень быстро они практически ну вот через несколько дней они уже уже узнают голос голоса своих родителей потому что <связь> они эти голоса знакомы даже когда они уже попали вот в этот мир причем дети, например, которым включают классическую музыку, они гораздо быстрее успокаиваются. Дети, которые, которые этого никогда не слышали, то есть их очень тяжело убаюкать и так далее, и тому подобное. Когда дети растут, вот. Ну даже у вас, наверное, есть опыт, да? Детки, которые с которыми мы, например, начинаем заниматься с 6 месяцев, то есть до 6 месяцев, у них идет физическое развитие, там где инструктор, причем инструктор не детей учит, инструк... а мам. любые, да, любые инструктора наши, наша цель мам научить этому. То, что они делают, вот если вы обращали внимание, то все это делают мамы сами со своими детьми. Но дети привыкают к коллективу. Вот даже такие маленькие, которые были в сюжете, например, дети, они уже знают, что если сели на коврики, значит, наверное, мы сейчас будем хлопать, потому что мы здороваемся, когда хлопаем. Если заиграла музыка, значит, наверное, что-то нам сейчас дадут, и они уже ждут. Они уже смотрят на этого инструктора, нашего на музыканта. Что же она сейчас им будет раздавать? Дети, которые пришли первый раз, на такое занятие, для них это все новое, они могут и плакать, они могут вырваться, они могут уползать неизвестно куда. График может им не подходит. Может не подходить график, угу. да, и вот это вот та цель, когда мы хотим мамам подсказать, чем можно заниматься с детьми дома, но для этого они должны же сначала это увидеть где-то, ну, где-то на занятиях, потому что да, очень много материала в интернете, очень много э, вообще материалов, очень много обмена опытом. Но э, одно вообще-то, когда ты почитаешь, и другое, когда ты сам в этом поучаствуешь. Є багато мамині. скептиків, які ну так, от знаєте, ставляться е, зневажливо і не вірять у ефективність цих розвиваючих занять, вважаючи, що дитині в перший рік життя, напевно, ви зіштовхували з такими думками, і вам доводилося їх е, ну якимось чином спростовувати. Е, що ма дитині в перший рік життя необхідна мама, присутність мами і все. Прогулинки на свежем воздухе, а вот развивающие занятия — это не санитные, это ваша позиция? Нет, я с этим никак не согласна и не могу быть согласна, потому что у детей первые проявления вообще творчества слуха музыкального, они же как раз и проявляются где-то после шести месяцев, когда ребенок начинает сидеть и хочет что-то делать. А мама, что ему может предложить? Ничего. посадить в коляску и все, и возить его там по э, театралке, вот. А ребенок, который э, с которым начинают заниматься, ведь я опять еще раз подчеркиваю, мы не хотим там вот воспитать. Но когда ребенок начинает играть с мячиками, а потихонечку, потихонечку ему там мамы называют, начинает называть цвет, там форму предмета. Когда ребенок знает, что мы будем стучать по ведеркам палочками. То он уже когда ходить на заняття, он знает, що такое что і що, що такое палочки. Кстати, вот этот сюжет, который с ми смотрели, угу. это вот діти, которые ще не ходять, то споють там видно. Да там але відмічу, жодна дитина протягом усієї зйомки, коли ми знімали, не плакала. Правильно, потому что они ходят на занятия с трех месяцев, и они уже знают то, что говорила Вика, что э, у них ну, вырабатывается свои, э, своеобразный режим, и они знают, что если вот у нас забирают вот эти предметы, значит сейчас что-то будет взамен. Э, и поэтому вот даже ну приведу пример с более старшим ребенком. Для меня это, конечно, было ну, вообще удивительно. Э, на занятие пришел мальчик трехлетку mm -hmm. первый раз привели. Э, у нас была лепка. И когда я ему дала в руку, ну тогда было не не пластилин, это было тесто, mm -hmm. когда я ему дала, и он его так держал и, и все время Це цешо, Ну я подумать даже не могла. В конце занятия я спрашиваю у мамы, а он когда-нибудь в руках держал пластилин? А мама говорит, да вы что, вид меня все да, вид все мебли пофсуе. То есть в три года ребенок первый раз в руки получил пластилин. Мы даем пластилин, ну то есть не пластилин, мы даем тесто соленое. Ну ничего, <говорит> хай такие мамочки, эти ну, боятся забруднеть в... дитину в домах, и приводят ей А таких вас. очень много. Сориозно? Таких очень много, да. Вот мамы честно говорят, что мы придем здесь порисуем, мы придем вот здесь вот все разольем, попачкаем. Лучше здесь, чем дома у нас будут испачканы говоры, Потому что здесь у нас специальные фартушки на рисовании. Плюс всегда, когда собирается группа угу. на занятия идти, то инструктор всегда предупреждает. Девчата, ему сакуры, одягаемось видповидно. То есть угу. все знают, что это могут быть облитые краской джинсы. Я не раз ходила так шла через полгорода в джинсах в желтую крапинку вот потому что они прекрасно знают что дома ну действительно очень часто не могут позволить такого а у нас Хорошая мебель, хороший пол соответствующий, хорошие швабры и вообще средства для уборки. Ну, то уберем, мы помоем. Это наша работа, мы, мы это любим, поэтому мы это делаем. И на самом деле многие мамы даже не скрывают, что они ходят на занятия, особенно на занятия творческие, ну, просто из-за того, что им хочется, чтобы дети этим занимались. Але но не дома. дома, да, но не дома. Вот, дивиться, есть две крайности. Мамы, которые полностью не занимаются детками, есть мамы, которые э, фанатично... Прив'язані до своїх дітей і намагаються своєю присутністю заповнити увесь вільний простір дитини. Тобто це не просто розвиваючи заняття, це не просто якась гімнастика щоденна, а дитина там з трьох місяців починає вчити англійську. Я багато таких прикладів знаю. Потім навантажують дитину плавання, тесе. Ну, як вважаєте, чи має дитина, ну, хоча б принаймні до року право бути дитиною, немовлям? Чи варто от в такий спосіб е, влаштовувати її? Е, вільний час ребенок должен оставаться ребенком не только до года, а вообще по крайней мере до школы. То есть у ребенка должно быть время не только на занятия, но и на игры. И я постоянно подчеркиваю мамочкам, что ну в конце концов, ну не забывайте, что это ребенок. А лейки ну, вот... у вас я, мамочка? Да? да, конечно, конечно. И вот некоторые мамы говорят, вот я прихожу на занятия, он ничего не хочет делать. Ну так пусть не делает, но ничего страшного нет. В том, если вы там две недели пропустите этих занятий, потому что вот у многих детей просто начинает такой период, когда Видимо, им надоедает, они устают, они хотят просто побаловаться, побегать и поиграть. И вот здесь вот я, ну, несмотря на то, что у меня огромный опыт работы, я всегда категорически против. Эм... Ну, украинское такое дуже гарное слово Перенавантаження uh -huh. То есть, когда перезагружают вообще ребенка Вот с головой просто его хотят там Ну, там, везде-везде сунуть Я категорически против этого То есть, все должно быть в меру Все должно быть умеренно То есть, как нельзя опускать Ну, просто не то, что а, отпускать ребенка в совершенно вольное плавание Так нельзя его и перезагружать И всегда-всегда помнить о том Что детство у ребенка будет только один раз и поэтому ему надо давать возможность где-то побаловаться, где-то побегать, где-то просто сделать то, что он хочет, поиграть в те игрушки, которые, в которые он хочет, и не ставить своей целью, что вот мы там, допустим, в три или в четыре года или в пять лет мы должны уже читать, и вот читать не хуже других. Я думаю, ставление этих фанатичных мамочек, безусловно, передо всем это касается женщин, которые э, не работали тривалый час, або есть на данный момент домогосподарками, передо всем дети – это их лица. Это то, что они сейчас делают. Это их отбражнения и это тот продукт, который им... Вони наразі можуть похвалитися, і тому мені здається, оце от прагнення самоствердитись, Нехай це буде жорстоко сказано, але ствердитись за рахунок своєї дитини і вкласти так. Звичайно, ми повинні вкладати в дитину якомога більше, ми повинні неї займатися, ми повинні їй приділяти час. Але я все-таки також дотримуюсь цієї думки, що дитина, ну принаймні, у віці одного року, не повинна бути її час, не повинен бути розписаний погодинно. Звичайно, звичайно. Ну і потім ви самі розумієте, що дуже часто. почему родители так перезагружают детей. То есть чаще всего э, это наши нереализованные амбиции. Вот в этом выступает. Ага, я не стала великим музыкантом, поэтому я все буду делать для того, чтобы мой ребенок там и сорфеджио, и музыка, и, и хочется ему этого, или не хочется, чтобы он это угу. делал. Или там, допустим, я не стала там, великой гандболисткой, или, или плавчихой, или папа там вот футболистом хотел быть. И вот они пихают. Ну, э, ведь у детей тоже есть и свои таланты, и свои какие-то потребности и то, что им нравится или не нравится. И поэтому, да, я тоже считаю, что ну, любой ребенок – это гордость для родителей. И, конечно, приятно сказать, что «Ой, а мы уже там вот, вот таких вот таких успехов достиг». Ну, не забывайте, что это дети. Ще дуже такий такие такий факт, що мамочки, коли встречаются на якійсь ігровій площадке, на майданчику, Починають звичайно обговорювати своїх дітей, починають розповідати про їхні досягнення. І ви самі знаєте, як психолог, як людина, яка безпосередньо працює з дітками, що дітки розвиваються по-іншому. Якщо в мене, наприклад, старша донька в три роки знала всі літери, то молодша, їй це не цікаво. В неї інші інтереси, вона абсолютно інша. Я не можу дитину змусити е, сісти і вивчати ці літери. Я на це спускаю. Але от починається е, якби. Вихваляння своїх діток і у мам, яких дітки розвиваються інакше, починається якийсь комплекс, що їхня дитина недостатньо розумна, недостатньо розвивається, і з нею щось не те. От як заспокоїти таких мамочок, тому що справді дітки по різному розвиваються і різні темпи розвитку в них. Я завжди говорю: ніколи, ніколи не зравнювати своїх дітей з іншими дітьми між собою. И между собой, тем более между собой. Потому что, во-первых, это все зависит, в первую очередь, от темперамента. То есть темперамент ⁇ это mm -hmm. то, что дается от рождения ребенку дети разные по темпераменту, дети очень разные вообще по, ну вот по сословиям, то есть по тем правилам, которые в семье у нас установлены. Ну хорошо, ваш ребенок там не знает английский язык, но зато он очень добрый и ласковый, и он да. очень любит, допустим, ну вот животных. Да? Или там, допустим, ребенок ну, абсолютно безграмотно пишет, но почему-то он прекрасно разбирается в математике или в химии, да? И поэтому я всегда говорю всем мамочкам: вот ну, беру на себя ответственность: потому что наши мамы все знают, что я всегда это мой девиз. Никогда не сравнивайте своих детей с детьми другими. У кого-то зубы в 4 месяца вылезли, а у кого-то в год только. И что теперь? Ну, повырывать тому, у которого в четыре выросли, <laughs> или у этого выбивать, как Комаровский говорит, не выковыривайте зубы во рту у своих детей. Знаете, когда мамы там начинают трогать, ой, есть у нас зубчик или нет, потому что уже, оказывается, там у Машеньки или у Петеньки два зубчика вылезла а у нас еще ничего нет. И точно так же вот в развитии, ну, э, у нас же нету всех вообще везде в мире только сплошных художников, правда же? Вот. У нас есть айтишники прекрасные, талантливые, у нас есть художники, у нас есть музыканты, у нас есть прекрасные педагоги, у нас есть красивые журналисты, вот такие, с которыми очень приятно общаться. И поэтому точно так же дети. То есть у них разные интересы, у них разные таланты. Если подсумевать, какие, возможно, три основные складовые успешного развития детей вы бы озвучили? Ну, в первую очередь, я бы хотела порекомендовать родителям не отпускать все на самотек, угу. то есть все-таки э, уделять внимание от самых первых дней рождения своему ребенку. Э, Во-вторых, старайтесь э, как можно раньше просто быть в коллективе с другими детьми, то есть ну, неважно где, неважно там в каком центре э, или там где-то на площадке. В то же самое время старайтесь замечать, к чему ребенок проявляет э, ну, вот тяга к, чему у него идет, вот. И вот в этом направлении старайтесь действовать. Ну, и третье, конечно, то, о чем мы говорили. Никогда не сравнивайте своих детей с другими детьми, потому что ваш ребенок единственный, уникальный и... И тот, которого, вообще-то, вы должны любить, в первую очередь. Я вам очень гарно дякую за разговор, за... спасибо за то, что вы пришли. Мне с вами всегда так хорошо. И такие вот ведь возникает, что-то среднее Доброю подругою і мамою, а але зовсім Спасибо. я вас не сприймаю як свою гостю. Я ставлюся до вас із величезною повагою. І я хочу, щоб всі дітки, які будуть вашими вихованцями, справді розвивалися добре, щоб вони були здоровими і щоб ви мали бажання з ними працювати. Дякую. До нас приходила Галина Лазарєва, психолог. І ми розмовляли про розвиваючі заняття для діток. Залишайтеся з програмою ранок на те Ефір триває.